Сейчас будем говорить об изменениях Трудового кодекса, которые вошли с 1 января этого года, а также тех, которые войдут еще в этом году, и тех работах, которые необходимо провести специалистам по охране труда и работодателям в связи с этим. Первое, что нужно сказать, что Госдума приняла изменения в Трудовой кодекс, которые регламентируют удаленную работу. Эти правила действуют с 1 января. Это статья 312 Трудового кодекса. Закон предусматривает, что работодатель сможет отправлять на удаленку сотрудников без их согласия. В таком случае компания должна будет обеспечить их необходимым оборудованием или возместить затраты на приобретение такого оборудования. Перевод на удаленную работу при этом не должен быть основанием для понижения зарплаты. В случае болезни сотрудник должен брать больничный и присылать электронный больничный лист на электронную почту работодателя. В связи с этим необходимо удаленщикам проводить инструктажи, а также расследовать их травмы. Проконтролируйте, чтобы удаленщикам провели инструктажи по работе с тем оборудованием, которое им выдал или же рекомендовал работодатель. Расследуйте любой несчастный случай с работником на удаленке. По статье 313.7 Трудового кодекса, чтобы обеспечить охрану труда удаленных сотрудников, работодатель обязан: первое, расследовать и учитывать несчастные случаи; второе, выполнять предписания надзорных органов; третье, отчислять страховые взносы на обязательное социальное страхование от несчастных случаев; и четвертое, рассказывать о требованиях охраны труда при работе с рекомендованным и предоставленным оборудованием и средствами. Кроме того, изменения 10 главы ТК РФ, которые мы ожидаем ближе к концу года, коснутся оценки рисков, работы со средствами индивидуальной защиты, расследования микротравм и новых правил и обязанностей работодателей. В Трудовой кодекс внесут правила оценки рисков. В Трудовой кодекс добавляют новую обязанность работодателя, связанную с тем, что нужно будет выявлять опасности, профриски, проводить их регулярный анализ и оценку. Статья 214 новой редакции ТК. Будет указано, что процедуру оценки профрисков необходимо проводить перед вводом в эксплуатацию производственных объектов и вновь организованных рабочих мест. В 10 разделе пропишут обязанность работодателя выявлять и оценивать опасности, а также снижать уровень профессиональных рисков. Кроме того, в документе будет прописано, как необходимо выявлять опасности и какие процедуры для этого провести. Выявлять опасности вы будете путем обнаружения, распознавания, описания опасностей, включая их источники, условия возникновения и потенциальные последствия при управлении профрисками. Минтруд обещал утвердить рекомендации по выбору метода оценки рисков. Этот документ утвердится Минтрудом по согласованию с Роспотребнадзором и с учетом мнения Российской трехсторонней комиссии по регулированию социально-трудовых отношений. Эти правила будут прописаны в статье 218 новой редакции Трудового кодекса. Изменения также коснутся работы с СИЗами. Типовые нормы выдачи работников СИЗ по отраслям заменят. Введут единые нормы, в которых перечень СИЗ будет зависеть от вредных факторов на рабочем месте. Старыми нормами мы будем пользоваться до 31 декабря 2024 года. В соответствии со статьей 221 новой редакции Трудового кодекса работодатели смогут утверждать собственные нормы бесплатной выдачи средств индивидуальной защиты, руководствуясь едиными нормами, а также результатами специальной оценки условий труда и результатами оценки рисков. В абзаце 15 части 3 214 статьи указали, что обучение работников использованию СИЗ нужно будет проводить наравне с инструктажами по охране труда, обучением первой помощи и так далее. Если работник не прошел обучение использованию СИЗ, то его нельзя допускать к работе. По новым нормам, если сотрудник отказался применять СИЗы, то его необходимо будет отстранить от работы без сохранения заработной платы. В свою очередь, работодатель, если не обеспечил своего сотрудника средствами индивидуальной защиты, то не может требовать от работника выполнения своих трудовых функций.
В такой ситуации работнику нужно будет оформлять простой с оплатой средней заработной платы. Это указано в части 6 статьи 216 нового 10 раздела. Расследование микротравм. Микротравмы – это те травмы, которые не влекут за собой потерю трудоспособности или расстройство здоровья. По проекту работодатель будет обязан проводить учет микротравм и расследовать причины их возникновения. Считается, что на том месте, где сегодня произошла микротравма, завтра есть вероятность наступления несчастного случая. Поэтому вы должны будете в процессе выявления рисков на рабочих местах выявлять все факты микротравм и регистрировать, анализировать их. Другие мероприятия, которые нужно будет провести в 2021 году. Продолжим разговор об оценке профессиональных рисков. В этом году это становится во главе угла, и вас могут даже оштрафовать за отсутствие такой оценки. Оштрафовать вас могут не просто так, а если наступит несчастный случай, и инспектор-гид будет его расследовать, в ходе расследования он обязательно запросит оценку профессиональных рисков. Или же поступит жалоба от сотрудника. Поэтому работодатель обязан осуществить оценку рисков на предприятии, поскольку обязанностью работодателя является обеспечить создание и функционирование системы управления охраны труда. Приказ 438 о типовой системе управления охраной труда будет действовать до сентября 2021 года. Посмотрим, что будет вместо него. Но сейчас вы должны прописать регламент процедуры оценки рисков в положении об организации ОСУОТ. Это я буду далее сокращать систему управления охраной труда. После выявления опасностей сформируйте реестр опасностей. Это указано в пункте 34 положения ОСУОТ. В этот документ вы можете внести дополнительную информацию о возможных опасностях на рабочем месте, вероятность их возникновения и меры, принятые для уменьшения опасностей. Далее нужно будет составить план мероприятий по корректировке рисков. В нем указать меры, которые должны быть приняты для устранения или уменьшения риска. Указать ответственного за каждый конкретный пункт плана, сроки его выполнения, при необходимости источники финансирования. Кроме этого, результаты проведения оценки рисков и всех его промежуточных итоговых процедур укажите в отчете о профрисках. Прямого указания на необходимость наличия плана мероприятий в отчете нет, но пункт 38 положения ОСУОТ указывает на то, что процедура оценки рисков в организации должна быть прописана. Шаг 1. Создайте комиссию по оценке рисков. Оценку рисков может проводить специалист по охране труда или служба охраны труда, но эффективнее создать комиссию из нечетного количества членов, как минимум 3. Состав комиссии вы определяете в зависимости от количества сотрудников и вашей сферы деятельности. Если есть возможность, добавьте туда главного инженера, главного энергетика, главного механика, начальников структурных подразделений, и они будут участвовать в процессе идентификации опасностей. Идентификацию опасностей вы проводите вместе с членами комиссии. Шаг 2. Выявите, идентифицируйте опасностей. Идентификация или выявление опасностей, которые могут причинить ущерб жизни или здоровью работников, это первый и основной этап работы управления рисками. Риск – это сочетание вероятности события и его последствий. Термин «риск» обычно используют тогда, когда существует возможность негативных последствий. Риск, который связан с конкретной опасностью, определяют как сочетание вероятности ущерба и тяжести ущерба. Это следует из тех ГОСТ, которые вы увидите на слайде, которые рекомендуются для проведения оценки рисков. Документы, которые дополнительно можно использовать при оценке рисков. Это локальные нормативные акты по охране труда, например, инструкции по охране труда. Это инструкции заводов-изготовителей оборудования, результаты специальной оценки условий труда, техническая документация на оборудование, технологическая документация на процессы. В ней, кстати, обычно прописывают потенциальные риски, которые нужно использовать в работе по оценке. Результаты специальной оценки условий труда, здесь нужно сказать, что негласное правило таково: если у вас по результатам спецоценки уже стоит вредные условия труда 3, класса 3, то риск не может быть низким. Здесь уже будет у вас умеренный риск согласно расчету.
Также вы можете использовать информацию о веществах, инструментах, которые участвуют в технологическом процессе. Это позволит определить риски, которые возникают при работе сотрудников с инструментами и веществами. Сведения о произошедших авариях, инцидентах. Можете поднять аналогичные предприятия отрасли, посмотреть статистику, а также использовать доступные сведения из интернета о похожих ситуациях, похожих организациях. Кроме этого, если учитываются жалобы работников, которые связаны с ненадлежащими условиями труда и предложениями по улучшению условий труда, некоторые риски сложно выявить при проверках и аудитах. Их могут заметить только работники. Начальники структурных подразделений склонны скрывать микротравмы, определенные недостатки на своих участках и так далее. Только работники в анонимном порядке смогут вам раскрыть все тайны. Предписания вы можете также использовать предписания надзорных органов, если они есть. Это позволяет выявить, в каких сферах были уже выявлены реальные нарушения, и уделить этим сферам повышенное внимание. При идентификации опасностей пользуйтесь пунктом 35 положения типового, а также можете добавлять свои. Шаг 3. Оцените уровень профессионального риска. Здесь вы должны выбрать собственную методику, которая вам подходит. Рекомендую не очень усложнять этот процесс. Чем проще вы будете использовать методику, тем понятнее будет результат и как его использовать в дальнейшем. Оценивать нужно не только существующие риски, но и возможные риски при вводе в эксплуатацию новых зданий, оборудования, внедрении новых процессов и рабочих мест. Методы оценки рисков работодатель определяет сам с учетом специфики своей деятельности, а также сложности выполняемых операций. Выбрать подходящий для себя метод вы можете в тех документах, которые перечислены на экране. Шаг 4. При выявлении высоких рисков делайте корректировку. Вы должны провести мероприятия, которые будут либо понижать риск, либо его полностью убрать. А также вы должны оформить реестр опасностей и провести корректировку. По результатам оценки рисков составьте перечень в зависимости от уровня каждого риска. Это все вы сведете в отчет о профессиональных рисках. В нем будет сводная ведомость по предприятию, а также контрольные листы оценки рисков по каждой должности. Если вы не сделаете оценку рисков на предприятии, то может наступить административная ответственность. Сумма штрафа для должностных лиц от 2 до 5 тысяч рублей, для ИП от 2 тысяч до 5 тысяч, для юридических лиц от 50 тысяч до 80 тысяч рублей. Это гласит административный кодекс, статья 5.27. Кроме этих задач, есть еще более приземленные насущные задачи, которые ждут специалистов по охране труда в этом году. Проверьте свои аптечки. Офисную аптечку. В нее обновлен состав. Добавлено еще одно изотермическое покрывало. Убрали маленькие бинты и маленькие пластыри, добавили широкие, большие. Поэтому вы можете самостоятельно произвести комплектацию вашей аптечки, либо же имеющиеся аптечки списать, купить новые. Смотрите, как целесообразно сделать. Вышел новый приказ по автомобильным аптечкам, поэтому если у вас есть автомобили на предприятии, вы можете либо заменить существующие аптечки на новые, либо же проверить их комплектацию, докупить необходимые вещи. Здесь также добавилось изотермическое покрывало и бинты широкие добавились, а узкие ушли. И здесь еще убрали ручку, блокнот, потому что сейчас вы для записи времени можете воспользоваться смартфоном. Имеющиеся аптечки вы можете использовать до конца срока их годности, но не позже, чем 31 декабря 2024 года. В этом году проверяйте сертификаты и декларации на средства индивидуальной защиты. В связи с тем, что на закупку СИЗов сейчас нужно будет требовать декларации по новой форме. И если вы занимаетесь возвратом денег через ФСС, это обязательно необходимо. Кроме того, по декларации вы вписываете в карточки выдачи спецодежды. В этом году
Все СИЗ, которые выпущены после 1 января 2021 года, должны иметь декларации и сертификаты соответствия нового образца. Вакцинируйте от гриппа больше сотрудников. 23 октября 2020 года в национальный календарь прививок добавили требование вакцинировать от гриппа вахтовиков, работников сферы предоставления услуг, организаций соцобслуживания и МФЦ, сотрудников правоохранительных органов и таможни, государственных, гражданских, муниципальных служащих. Это было указано в приказе Минздрава 967-Н. Если вакцинация обязательна, то отказаться от нее можно только по медицинским показаниям, которые перечислены в постановлении государственного санитарного врача. Если без уважительной причины ваши сотрудники отказываются от вакцинации от гриппа, вы обязаны отстранить их от работы до конца эпидемиологического сезона. Это говорится в федеральном законе 157 ФЗ.